Хочеться нових емоцій, нових вражень та нових героїв телепроекту. Наші І як дуже часто буває, ми шукаємо щось важливе, потрібне, цікаве де-інде, а воно можливо зовсім поруч. От взяти, хоча б головний телеканал Кривбасу, хіба то лише новини? Серйозні виважені кореспонденти та досвідчені оператори. Зосереджені режисери монтажу та поважні менеджери, я вирішила дізнатися про хобі працівників каналу і вже готова представити першу трійку талантів першого міського. Чаю в гості до колег. Там, в звичному для них середовищі проживання, я дізнаюся про ще одну пристрасть їх життя. Ще одну ну, після першого міського. Знайомтеся, режисер монтажу Ярослав Логвіщук. Серйозний відповідальний і страшенно оригінальний в своєму баченні святкування нового року в родинному колі. Його талант мандри, навчання, робота та тривале проживання в екзотичних та не дуже країнах. Ярослав зустрів знімальну групу правильно з тортиком. Кухня і чай з цього починаються гостини в кожній українській родині. Кухня якої країни тобі найбільше сподобалася? Я так скажу. Я раніше не любив нічого пірченне, нічого і нічого е, спайсі. Ну с, с, это, Остров. по островода. после Камбоджи я начал постоянно себе все подперчивать, какой-то перец покупать пикантный, потому что когда ты находишься на протяжении полгода в этой стране, там где на завтрак они едят рис с перцем, на обед они едят курицу с острую и на ужин это все вместе идет с приправами сумасшедшими очень вкусными І ти просто к тому привикаєш, вже осознанно кушаєш вже. Этот... Російки теж були удивлені, тому що я взагалі не їв, до це острій. Любов до подорожі народилася разом з Ярославом. І за першої можливості він втілив її в життя. Спочатку то був Ізраїль. Найсмачніше соло, що в який Київ. Зараз пам'ятаю. Київський торт, напевно, да, нічого не перевершить. Давай там да. це аксіома, все. Київський торт це так, це основа всіх складностей. По-моему, в Таиланде я попробовал какое-то пирожное, сделанное, не знаю, по-моему, то ли с жуками, то ли с тараканами, и это все было приправлено сахарной пудрой. В общем, да, в Бангкоке, по-моему, мне предложили такое. Это было как только я прилетел в Бангкок, просто это как бы для меня было очень, не знаю, сказать, дико. Ну я хотел хотелось, хотелось что-то новое, хотелось попробовать, спробовал попробовал, нормально, попробовал нормально, как бы покушал. Они вообще на это не обращают внимания, они уже привыкли, что туристы кушают. Но ну, а, а, чекай, а говорят за горько, что они не едят, это чисто выключно Ешь для туристов, что так це? Э, ну как 50 на 50, Мне кажется, что они уже от этого уже к этому так привыкли, э, уже устали от этой еды, они уже переходят уже более на европейскую кухню, а это как бы экзотика, это уже оставлено для туристов. Яр, а саме так його звуть на першому міському Жива людина і, як то кажуть, ніщо людське йому не чуже. Тарілочки з різних стран, якби ми її збираємо, скоріш, навіть збирає, от їй подобається. Мені найбільше подобається тарілка з Китаю, вона зроблена з угля, кстати. Та все заліта настойкою. В общем, настойка очень ядрена. Да, как так. Ну, могу дать потом попробувати. Не после съемки. Рік навчання мистецтво фотографії в Ізраїлі, півроку життя та роботи в Камбоджі, ще Казахстан, Польща, Таїланд, Єгипет, Словаччина, Туреччина, Чехія та Іспанія. Є про що згадати та про що розповісти. хотел уже набить татуировку себе э, на Хмерском. Мне сказали, мне надо пойти в, на месяц э, в храм, в да, в монахи и принять обед молчания. И только после месяца мне дадут типа каталог такой, как бы с, с иероглифами, и я могу выбрать любой иероглиф. Коротше, сказав, ні, вибачте, я yeah, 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 сказав, я я місяць ні yeah. змогу не, смогу, не просто. А не розмовлятись? Да, yeah, yeah. розмовляти? я be... теж не змогла все. Yeah. Yeah. Робота оператором в чужій країні незабутній час, який залишиться не лише в спогадах, але й у відзнятому матеріалі. Що коли ти дивишся на магніти, от ми проходимо постоянно ходимо мимо них, що от, от часть тих путешествий, частина тих стран залишилось розповідання, в тих магнітах. От я беру там молоко, сок, відкриваю, от, віжу там Камбоджа, там тут же Єгипет, Львов, Турцію. Новий рік наш режисер монтажу зустрічав по різному і під спекотним сонцем Камбоджі, і в металургійному районі найдовшого міста Європи. В Камбодже. Нас, нас поздравляли монахи э, с Новым Годом э, на своем, как бы, нахмерском. Мы, конечно, не могли понять, что это, как бы, э, но ну, в, в вольном переводе, чтобы там, ваша душа э, подольше оставалась э, на, на земле. На самом деле дело, ну, и в деньгах тоже, но не в таких деньгах больших, как всем кажется. На самом деле, главное желание поднять... Себя найти характер, встать из кровати собрать сумку маленькую. Сейчас позволяют и самолеты, и перелеты, лоукости просто з маленькою сумкой перелететь из Украины, даже в ту же самую Польшу за 20 евро, посмотреть к Краков, посмотреть в Рослав, посмотреть Европу и прилететь обратно за пару дней. Главнее желание просто возможности я думаю, что найду. Яка у нас тут на Я думаю, хотелось бы, чтобы это была Европа. Да, ближе хотелось к Люксембургу, ближе к Амстердаму, наверное. А на самом деле для меня не важно. Новая страна – это всегда новое открытие, новые люди, новое путешествие, узнавать что-то новое и, самое главное, Саме головне в почастях знать, що тебе ждуть з дома, возвращаться суда. Тетяна Оривська одна із найголовніших людей каналу Перший міський, бо координує його роботу. Вона не лише з материнською суворістю може нажурити за запізнення на роботу, але й по-материнській пригостити власноруч приготованими шедевральними смаколиками. Особисто мене дивувало не стільки те, що вона приносить солодощі на канал, скільки де вона бере натхнення до роботи на кухні. Тетяна запросила в своє святая святих і буквально змусила мене допомагати їй в приготуванні новорічних смаколиків. Ми сьогодні будемо готувати новогодні кекси з кремовими шапочками від ілочок. Е, дуже такий мою. Мій... Фирменный, можно сказать, рецепт, очень давно его нашла, а потом как-то в процессе усовершенствовала. Ну, всем нравится, в принципе, я иногда люблю готовить и на канал, и дома, радовать близких. Для этого нам понадобится 200 грамм маргарина, 260 грамм муки, 300 грамм сахара, 4 столовые ложки какао, сливки, 4 яйца, ванилин, различные какие-то бусинки для украшения и также какой-то крем на любой вкус. Можно сливочный сделать, можно масляный. Вот я сделала меренгу. Что мы можем, в принципе, принципе столько... меренга. Это как бы взбитые белки, очень плотные. Они там добавляются в очень такой трудоемкий процесс. Надо выварить сначала сахар с водой потом, чтобы он карамелизировался. Потом этот сахар добавляется в взбитые белки, и до охлаждения взбивается, получается такая плотная масса. Ну, я добавила немножко зеленого красителя, и получится такой э, новогодний цвет зеленый. <сёкло> давай. <сёкло> Первое, что нам надо сделать, это мы 200 грамм сливок э, отправляем в сотейник. К ним же добавляем <сёкло> 200 грамів маргаріна, добавляємо к ним сливки. Можна замінити сливки сметаною. І це все ми повинні відправити на огонь, щоб воно немножко розпало, і потім добавити туди сахар і какао. Поки готується прикраса для кексів з вершків та какао, перед новорічний настрій потребував розмов про цей самий новий рік. Пахне авдує. Взагалі, як ти готуєшся до нового року? Ти емоційно якось це налаштовуєш. Чи є такий момент, чи взагалі новий рік приходить тобі на голову, і ти кажеш, вау, новий рік будемо святкувати. Чи ти е, переглядаєш те, що ти зробила там, за, за рік, аналізуєш, робиш якісь висновки? Я коли училась в університеті, ну, в смартфоні я ще вчуся, але коли я так плотно займалася університетом, я як то так более не було. Времени на подготовку, это так новогоднее настроение, это подарки. Я очень люблю выбирать подарки, ходить. На самом деле сейчас это сложно, потому что у нас как бы в городе очень сложно найти какое-то место, где можно какие-то оригинальные подарки купить, но всегда процесс вот этого самого выбора, это очень интересно. Мне кажется, он и создает новогоднее настроение. Такие украшенные магазины, там везде гирлянды. То, у нас получалась такая красивая кухня маса. Mm -hmm. без, без сахара все одно пахне, точніше ну, він до сюди. Знаєте, дуже важливо на оцих етапах не, не кинути все і не почати да. їсти, що там заготовки. Я не знаю, про тут немає і завжди, коли кушаю заготовки, вони набагато намного вкусні потім, чому каже, тим готове блюдо. То там попробував, то там уже наївся, в принципі, може поэтому. Приготовану та охолоджену шоколадну масу ми почали додавати до збитих яєць. Чарівне кондитерське мистецтво перемежовувалося з яскравими фарбами мистецтва художника. Палітра тарілка, а пензлик міксер. Вони творили дива в руках нашої Тетяни. Главне збивати на низькій швидкості. Мука всегда на низькій швидкості збивається. А, да? На першій. Серйозно? Так. Так. Чисто так? Вже приготована маса мала смачний запах і підозрюю була не менш смачна на смак. Страшенно хотілося спробувати, але сувора координаторка пильно стежила за моїми руками. Беремо ліс. У нас є формочка від йолочки А ти ялинку будеш ставити? Так. Да. Ну, ми завжди ставили живу Йолку, зараз ми ставимо Чому? поддерживаю, так можно сказать, этот флешмоб, если это можно так назвать, потому что сейчас надо очень беречь нашу природу, и я считаю, что искусственная елка ничем не хуже. Мы иногда добавляем там, если найдем веточки какие-то, просто живой елки, чтобы был запах. А так искусственные елки, мне кажется, должны вытеснить, потому что так издеваться на природой. А в Да, я считаю, издеваться так над природой нельзя, потом сколько этих елок выбрасывается. Не будем о грустном, у нас сейчас будет своя елочка красивая, вкусная. Просто это бабушка мне предложила эту идею, половником наливать очень удобную массу для кексов, поэтому можешь просто брать и возьми в ручку этот. Да. Качкай! А -а -а. Отправляем в духовку, в этого процесса. Ставим таймер а и на 20 минут. Маленькие кексы быстро как бы пропекаются, думаю, 20 минут для них достаточно. Просто как бы наносишь ее на кекс и потом вот выбираешь, что тебе хочется есть: кокос, ну открываешь, ага. вот такие, в снежинки, в бусинки. А я пока попробую сделать такой. Либо истекать ничего страшного, потом переложим. Тут они густая такая вышла, да? Да-да-да. Она потом застывает, и его при приходится растапливать в микроволновке. Ой, красивый. Да, и Вот я купила такие бусинки, как новогодние игрушки. Надеюсь. В этом стану. О, Это и вот, вот мы их так Странная. Можно купить звездочки различные, как бы верхушку сделать. Что ты каждого руку ну, я е... Ти бажання, ти У ну, Мені завжди було одно Ілані. Щоб всі англійські були здорові. как якби тут все. Кого мені все доказали, знаєш, загадаєш щодо другої, теж неправильно. Прикрашання найприємніший процес. Відчуваєш себе митцем, що додає фарбу настрій тих, хто буде смакувати ці новорічні солодощі. Хочется как грибочек, он даже не новогодний. Ой, а бачишь такие красивые на поединение, зеленого чего, mm -hmm. то, напевно, от любой великой до кривого. Mm -hmm. же брат нашел с них хочется. Да? Им очень на ну, что с таким очень часто ели с друзьями. Почему-то, не знаю почему. Ну, особенно, когда вы час где не, не вдома. Да, а... Были моменты, когда мы ехали, ездили с друзьями там, ну, по делам в другие города. И Бувала навіть пілі на людині. Не знаю, ні з того, ні сего бувають на хвилі. Кеси вдалися на славу. Смакувало всьому каналові. Тетяна вчергове довела, що свій талант кондитера вона не лише не втрачає координуючи роботу каналу, але й відшліфовує майстерність на його працівниках. Наступний представник талановитих працівників телеканалу Перші міські Максим Максименко. І ні, він не Максимович. Бо ж саме це ви хотіли спитати. Не називаємо його по батькові, хоча посада в нього поважна комерційний директор. З радістю відслідковую свою першу емоцію, полегшення, що цього разу ніяких солодощів я не їстиму. Все начиналось с того, что мне моя хорошая знакомая подарила кошелек. На день рождения я был очень рад, он был с натуральной кожей, очень крутой. И я проходил с ним, наверное, год, и после этого у меня его благополучно украли в супермаркете. И я заказал еще один такой же. И когда я узнал его цену, я немножко удивился, потому что она была достаточно большая для меня на тот период. И я подумал, почему бы не попробовать сделать саму. Вот. И э, в интернет, э, на ютубе было достаточно много видео, и э, думаю, попробую, я сделаю какие-то э, своими руками э, инструменты, и ну, для начала, ну, почему бы и нет, не попробовать. Не так сумний, майже драматичний випадок зробив з нашого комерційного директора ще й шкіряних справ майстром. Я заказал буквально, наверное, сантиметров 30 себе кожи по бешеной цене у человека, который просто продавал какие-то обрезки. И, и я думаю, ну попробую на этом. И тогда, если получится, что-то буду, сделаю себе кошелек. И мне это так затянуло очень сильно. Я заказал такой кусочек кожи. Первый мой инструмент, которым я прошивал, это была вилка, которую я заточил и попробовал с ней сделать я понял что как бы это э, не очень тот инструмент который подходит для данных изделий и я с, посмотрел опять-таки в интернете достаточно много информации и я заказал себе э, вот такого формата пробойники называются ручные это ручной инструмент который пользовались еще очень очень давно и они э, в данный момент э, таким видом э, пользуются немного людей потому что в основном все автоматизировано сейчас становится все машины Машинками шьють, мені вже подобалося шити вручную, все, все повністю вручну, ніяких использований хімії, тільки робота і натуральний матеріал. Перший виріб як перше кохання, незабутн і смішне. Я вошел в свой первый кошелек, на который сейчас я смотрю и понимаю, что это как э, какой-то зомби из всех моделей, которые есть на данный момент сейчас. Но э, моя жена с ним до сих пор ходит и ей очень нравится. Э, я на него, честно говоря, даже смотреть тяжело, потому что там кривые швы, э, неровно как-то отрезано. Используются в основном специальные тупые, но это у меня сейчас обычная цыганская игла. Но есть специальные иглы для кожи. Да. Это, кстати, вот инструмент называется вообще шорный пони. Вот мы его здесь зажимаем. И начинаем непосредственно прошивать. А скажи, пожалуйста, ну, какую шкуру ты вообще используешь? И чи на следующий год э, не засуешь карму В основном используется кожа крупного рогатого скота. Это кожа достаточно плотная. И используется разная кожа. И свиная кожа. Но я работаю с плотной кожей, потому что это изделие Достаточно должны быть плотные, они не должны быть хлипкими, играющими. Поэтому как бы, это такая кожа. Более тонкая, к примеру, та, та же свиная кожа, она используется для, непосредственно для подкладочных тканей, для подкладки в изделиях. Я ее тоже использую, но не так часто. Это в основном часовые ремешки или в сумках подклады делаются из тонкой кожи. Комерційний директор на те й комерційний директор, щоб зметикувати, що це не просто якісний гаманець у власноруч зробленій сумці планшеті, а ще й досить прибуткове хобі. Хобі моє це займатися кожним із ділянки таріні, кашельки, сумки такі формат. кожаний кожен формат. Первое дело сделал для себя, потом э, мои друзья увидели, им очень понравилось, и, и, так оно пошло, поехало. Сейчас уже есть интернет-страница, э, я уже делаю на заказ это все. Но это пока в формате такого хобби, э, которое приносит мне какие-то минимальный какой-то доход, но это больше ну, как для души, потому что у меня есть основная работа, и я это делаю все по ночам, потому что есть маленький ребенок, которому нужно уделить время. Это все ночное, э, ночное мое такое хобби, бывает затягивает там до 3-4 утра. У меня Новый год, в принципе, в кругу семьи, и я считаю, что это семейный праздник, его нужно отмечать с семьей. У меня сыну три года, как бы вот сейчас, на самом деле, слава богу, что уже осознанно мы встречаем Новый год с елкой, и он уже все понимает, все, все классно, все супер. И будем встречать с родителями, с семьей, с женой, ребенком. Надіємося на сніг, вийти на улицю, в сніжки. Ось такі вони таланти першого міського, дуже різні, схожі в одному. Зустрічатимуть новий рік в сімейному колі з новим роком Криворіжці! миру, тепла та добра. І пам'ятайте, цікаве поруч.